Всем привет! Сегодня я расскажу и покажу, когда выходит из строя салимблоки нижнего рычага. И главное, что интересно, когда она накрывается, руль поворачиваешь налево-направо, примерно 30 градусов. Она булькает все время. Бук, бук. Вот такой звук создает. Все думают, конечно, это рулевая система. Приезжает, за голову хватает. А на самом деле не рулевая это. Рулевая такое не делает. Делает только салимблоки именно этой стороны. Вот этой. Вот она наебнутая, смотрите. Вот. Видите? С резинкой не идет. Только внутри она болтается. Вот он. Сейчас еще поближе. Ну. Видите, резинка на одном месте стоит, а она вот это ходит. И вот он делает звук бульк, бульк, когда руль поворачиваешь. Сейчас покажу. Эта сторона. Вот тут вроде бы нормально. Так. Вроде бы это отлично. Давай снизу. Это нормально. Салимблок. Это же надо менять. Техосмотр не пройдешь. Так, сейчас пойдем на ту сторону. Проверим. Тоже, если берете, берите хороший, качественный. Так, вот здесь. Сейчас, секунду. Свет принесу. Вот свет принес. Сейчас посмотрим здесь как. Видите, с резинками вместе он дергается. Но его тоже надо менять, потому что уже на нем, видите, трещины. Вот, лопнутые. Тоже менять. Внутри хорошо, а снаружи, видите, лопнутые резинки. Тоже менять надо. Здесь очень редко вылетает строй. Вот эти. Здесь редко вылетает строй, конечно. Нормально. Все. С двух сторон надо менять это. Салимблоки. Все. Всем пока. У кого какие вопросы, пишите в комментарии. Бай-бай.